Що цей голодяна? Шановне товариство, Виступ буде російською мовою, однією мов наших сусідів, але це не для того, щоб не говорити мовою кримськотатарською або українською, а для того, щоб зрозуміли ті, кого зараз немає, тут, на Майдані, які сидять в своїх кабінетах.

и до самой последней минуты этого митинга, как и на всех других мероприятиях, которые проводит Межлиц Крымско-Татарского народа, в которых принимает участие Крымско-Татарский народ, все, что бы мы ни делали, мы будем делать по единой команде. И поэтому в самом начале своего выступления я хотел бы сказать о том, что любые инициативы, которые у кого-то есть в головах, но если они пока еще не обсуждены в пока пока их держите для придет придет и и для ваших инициатив. инициатив. ведь ведь каждый человек рождается свободным. Каждый человек на право на признание своего достоинства и на неотъемлемые права. Право на жизнь, право на свободу право на свою родину, свой язык, свою культуру. Никто, повторяю, никто не имеет права и не может выступить против права народа на свободное определение своей судьбы, своего развития. Казалось бы, очевидные истины и естественные права. Данные каждому Всевышним и принятые цивилизованным человеческим обществом. Этот день, 23 февраля, вобрал в себя исторические события, между которыми отстоят, эти события отстоят друг от друга почти на сто лет, 96 лет назад. В севастопольской тюрьме был зверски убит председатель Крымского народного правительства, муфтий-мусульман Крыма, Польши, Белоруссии и Литвы, один из организаторов первого крултая крымско-татарского народа Наман Челепиджихак. Он пожертвовал своей жизнью ради Крыма будущего крымско-татарского народа и всех людей, живших в то время Крымом. Крыму. Его убили потому, что он имел достоинство, любил свой народ и был предан своей родине Крыму. 23 февраля 1944 года со своей земли были выселены наши братья, чеченские и ингурские народы они, как и крымско-татарский народ, понесли катастрофические жертвы. Их выселили потому, что они имели достоинство, они любили свои горы, свою родину. Сегодня, 23 февраля 2014 года, в нашем государстве, в Украине, траур, по 82 убитым гражданам. Это только те, чьи имена установлены. Количество убитых к великому нашему несчастью намного больше. Наших сограждан, людей разных национальностей, в 21 веке убили так же за то, что они имели достоинство, они любили Украину они хотели будущего своей стране, своим семьям, своим детям. Прошу почтить память Номана Черепиджихана, память жертв чеченства и народа, память героев Украины, отдавших своей жизни за свободное развитие своей страны, минутой молчания.